как фокусники делают ложку кривой. У нас обычно есть ложка. Просто и она становится кривой. Ничего здесь нету. Сейчас мы будем показывать. Просто гнете ложку, берете ее в руку, переворачиваете ее и делаете ее вот так. Держи. И вот так делайте. И вот так вперед. Нет. Нет, назад. Вперед. Потом показывайте ложку. Вот так делать фокус с ложкой. А я пошел выпрямлять ее. Я выпрямлял.